«Ты, султан, черт турецкий и проклятого черта, брат и товарищ». Так начинается известное письмо запорожских казаков турецкому султану. Текст этого ироничного послания знаком нам благодаря Дмитрию Яворницкому. Всю свою жизнь он посвятил исследованию и популяризации казачества, что никогда не нравилось ни имперской, ни революционной власти. Несмотря на немилость, Яворницкому все же удалось записать множество народных песен и казацких дум, составить словарь украинского языка и создать музей. Сегодня 155 лет со дня рождения главного писаря казацкой истории. Сеть. матер. История Тараса Бульбы, услышанная от папы, до слез растрогала шестилетнего Дмитрия Яворницкого. С тех пор он стал жить запорожцами. На нем оборвалась династия священников. Он мандровал по козацких землям, собирая материальную и духовную культуру козацтва. И часто повертався с тех мандр, как он вспоминал, и холодный, и голодный, «Ваши запорожцы нам не нужны, пишите о Финляндии», – так говорили студенту Яворницкому. Его труды на тему казачества расценили как украинофильство и запретили преподавать в Украине. Но даже переехав в Петербург, Яворницкий не прекратил исследований. Своей любовью к казачеству он заражал окружающих. «Твоего мы не боимся!» Еварницкий вдохновляет Репина на написание самого известного его полотна. Одежду, сбрую, музыкальные инструменты, предметы быта, изображенные на картине. Все эти казацкие реликвии историк предоставил художнику из своей богатой коллекции. Даже натурщиков подбирал сам по типажам запорожцев. Репин в долгу не остался. Еворницкий пристал на картине в образе писаря, центральным персонажем полотна. Написано Дорошенко, Галина, 4 года. Галина Аненкова в девичестве Дорошенко, потомок того самого гетмана Петра Дорошенко. Сегодня она единственный человек, кто был лично знаком с Еварницким. А с папой моим он вел разговоры только о казачестве. Как, что, как выглядели, какие братья у него были. Маленькой девочкой вместе с родителями Галина часто гостила у выдающегося ученого. А ага, Галюня? Галюня. Вин же по-украински балаков. А вообще он был замечательный человек, весельчак. Всегда любил петь любил украинские песни, любил э, рассказывать анекдоты. Музей – еще одна большая страсть Яворницкого. Вистрия, нашел сам ядра – Яворницкого. Он жил музеем, говорит нынешний директор Надежда Капустина. С тех пор, как музей возглавил Яворницкий, небольшое собрание в три сотни предметов разрослось почти до десятитысячного. Історик сам участвовав в експедиціях і сам же живішав музейні бірки на свої археологічні находки. Він був небагатою людиною, але він настільки любив свою справу, що навіть не е, свої кошти вкладав, щоб добути для музею експонати. І оцей пістолет був придбаний Дмитром Івановичем Яворницьким. В тревожные годы гражданской войны и безвластия Яворницкий опасался, как бы не разграбили уникальную коллекцию. Сотрудники музея до сих пор удивляются, как историку удалось очаровать лихого атамана Махно рассказами о казачестве. Махно дал Яворницкому охорону записку, яка сьогодні експонується в залі. В ній написано, що вона дана директору музею Яворницкому, і що ніхто не має права без будь-яких причин Брать и конфисковать из музея вещи. Кроме того, Махно выделил даже э, дрова для того, чтобы музей отапливали. Дом историка тоже напоминал музей Запорожской Сечи, вспоминает Галина Аненкова. На стенах – картинки из казацкой жизни и изображение самого Тараса Бульбы с сыновьями. В квартире, когда поднимаешься по лестничке, и там была такая вот у них при, э, прихожая, и там стоял… Казак чучело сделано. И я страшно боялась туда идти. Я этого казака боялась. В этом доме все было пропитано любовью к украинской старине. Тополь, сосна, калина, мята, лютики, васильки. Даже растения в усадьбе Яворницкого подобраны не случайно. Историк хотел видеть в своем саду те деревья и цветы, которые упоминались в украинских думах и песнях. Даже воссоздал здесь фрагмент дикой степи. Говорил, она его вдохновляет. Дмитрий Иванович, у меня остался память, осталось. Я вам могу показать. Он подарил мне вот эти вот фотографии. Это старин старейшие фотографии, которые чудом сохранились. Рассматривая этот подарок, она вспоминает, как Дмитрий Иванович возил их всей семьей к Днепровским порогам. Ему было уже за 70, когда началось строительство Днепрогэс. Понимая, что уникальные памятники окажутся под водой, Еварницкий, несмотря на возраст, снова отправляется в археологическую экспедицию Спасти хоть что-то. Почему воспевается Запорожская сечь, а не Днепрогэс? Почему есть запорожцы, но нет ударников Днепрельстана, гласит статья газеты «Заря». В этой статье сказано, что Еворницкий перетворив музей националистичный, контрреволюционный кубло что он занимается националистичной пропагандой, том, что он занимается историей запорожского казачества. 1933 год. У историка забирают его детище, изгнание, ни зарплаты, ни академической пенсии, чтобы как-то прожить. Известный ученый продает на рынке личные вещи. В музей, который был смыслом его жизни, Яворницкий вернуться так и не смог. Лесева Кулюк, Наталья неделька, Владимир Самченко. Подробности недели. Телеканал Интер.